Так, по предстоящим выборам давайте сразу подведем такую черту. Моя позиция известная, я никого не поддерживаю и так далее. То есть я стараюсь быть нейтральным в этой ситуации. Сам для себя я решил, однозначно надо сменять, менять власть, имеется в виду в городе. Себя надо менять однозначно. Вместо меня должны прийти люди помоложе лет так, может быть, даже там до 30, может быть, до 40. Пусть они там решают вопросы города. Жаль, единственное, у молодежи есть один недостаток. Это не обязательность, к сожалению. Они обычно опаздывают, обещают, не делают. И, кроме того, у молодежи есть такой момент, они не всегда образованы достаточным образом. То есть даже бумаги пишут безграмотно. Если у нас молодые люди, с двумя образования заявление о приеме на работу не может никак написать работно. Вот это, конечно, проблема молодежи. А так у них светлые мозги, нормальное умение работать с компьютерами, я считаю, это, конечно, плюс. А так вот по грамотности, понимание с бюджетной сферы и структуры, вот это вот проблема. То есть я призываю тех, кто хочет у нас поучаствовать в выборах городского головы, это год, полтора года где-то у нас осталось, и депутатов приходите, можем постажировать вас, есть у нас вакансия, кстати, в, не требующая быть депутатом, это вакансия керующего с правом, то есть, у которой у нас менеджер в исполкоме, собственно говоря. Есть у нас вакансии в СНАПе, сейчас конкурс проводится, пожалуйста, принимайте участие, Вот пробуйте себя, потому что надо все равно же экспириенс какой-то набрать, без экспириенса работать будет очень сложно, потому что одно дело, как один говорил, бегать с флагами, а другое дело все-таки работать, это несколько разные бывают вещи. Готовьте себя. Пожалуйста, приходите на сессии, приходите, интересуйтесь работой без проблем. Если это не требует разглашения служебной тайны и персональных данных, мы, допустим, у нас все открыто, двери всегда открыты, без вопросов. Пожалуйста. И если есть ну, вакансии у нас, вот в СНАПе была, в, юрист, в юридическая служба была вакансия, там и другие вакансии были. Надо было, конечно, поучаствовать. В ЖКХ у нас была вакансия долгое время, никто не захотел быть проигранным, как, как, я говорю, за 8 тысяч гривен отвечать за все в городе. Вот. Поэтому еще раз говорю, молодежи обращаюсь, в принципе, за вами будущее этого города. Принимайте участие, старайтесь, набирайтесь опыта и будет вам счастье, я думаю. По поводу выборов президента, хотелось бы обратить внимание следующее. У нас тут были уже жалобы мне, не на меня, а мне, о том, что иногда сотрудники полиции предъявляют претензии к тем, кто стоит в палатках. Мое мнение здесь соответствует мнению закона. Никаких ограничений по установлению палатков для проведения предвыборной агитации, кроме та, которая определена статьей 64 закона по выбору президента, быть не должно быть. Любые палатки имеют место в городе находиться, никто не имеет права препятствовать этой деятельности. То же касается и рекламных объявлений на то, что называется бибордах. Пожалуйста, кроме тех, которые призывают к насилию, к свержению государственного строя, таких, конечно, рекламных буклетов быть не должно. По всем палаткам, которые в городе стоят, никаких ограничений с моей стороны. Там, если будут рассказывать, что миский голова запретил там, или там направил проверку, у нас были когда-то случаи, частные предприниматели рассказывают, что пришла полиция, а полиция спрашивает, кто вас прислал, он говорит, миский голова. Ну, это глупости, потому что я никогда на проверку миский голова, тем более частных предпринимателей в желтых водах не направлю, я надеюсь, не направлял, не направлю и, и не направляю быть не может. По рекламной деятельности кандидатов, представителей кандидатов президенты то же самое. Никаких ограничений в городе Желтой Воды не было и быть не должно однозначно. Не забывайте только, у нас запрещено заниматься этой деятельностью государственным служащим, служащим органам местного самоуправления, а также запрещено эту деятельность вести в бюджетных организациях по коммунальным предприятиям. По коммунальным предприятиям запрещено в коммунальной на территории коммунальных предприятиях рекламные буклеты вешать. Да, а в принципе там, ну, деятельность, -то, конечно, какую-то можете вести, но тем не менее ограничения такие есть. Все остальное не запрещено, пожалуйста. И к тем, которые запрещают, я бы хотел бы сказать вот что. У нас, когда, я извиняюсь, партия региона приходила к власти, они приходили, как мне сказали, на 10 лет. Цитата. Они приходили на 10 лет. Когда им говорили, что там есть оппозиция, мне было сказано примерно следующее. Оппозиции мы поломаем ноги, это цитаты. Вот. Ну, знаете, где партия регионов, их уже нету, поэтому я к тому, что кто сейчас будет критиковать или мешать заниматься рекламной деятельностью какого-то из кандидатов, вы думаете о том, что так может произойти, так может произойти, что как раз то, которого вы ругаете или как раз этот кандидат станет президентом. Все может быть в этой жизни. И как вы будете потом себя вести, в том числе сотрудники правоохранительных органов. Будете, как в том фильме про «Жил-был пес», что работа такая. Ну, знаете, потом это не проходит. Поэтому старайтесь вести себя четко по закону. По городу Желтые воды у нас было много желающих шлять уборку в городе Желтые воды. Шлять деятельность, которая называется благоустройством. Мы на просьбы, как говорили раньше, трудящихся, отреагировали и в городе Желтые Воды, территории города Желтые Воды разбили на 11 лотов. Пожалуйста, прошу, прошу принять, чтобы не говорили, что мы не говорили где-то, не объявления. В газете Желтые Воды есть объявление на второй странице. На второй странице приборание места по-новому. Читайте сообщение. Сейчас я на оперативном совещании то же самое говорю. На э, с, с, Прозоро, да, это где-то? Державные закупивли опубликованы. Прибирание места табелами смея. Общая сумма лота 3 миллиона 107 тысяч гривен город Желтой Воды. Лоты расписаны. 11 лотов расписано. Состоится аукцион 7 марта. Пожалуйста. Если кому-то что-то непонятно, как принять участие, как зайти в эту систему электронных закопивали, обращайтесь к управлению ЖКХ, вам э, дадут пояснения, примите участие, без пытаний. по прибиранию места Вы хотели прибирать? Прибирайте, мы это сделали, без пытаний. Потом, только имейте в виду, что будем же потом спрашивать, кто выиграет, с вас же будет спрашивать, что на вашей территории валяются пакеты, бутылки, там, и листья, сухая, это будет ваши проблемы, имейте в виду. Поэтому, пожалуйста, принимайте. Тогда уже будет не одни в жре Украине, а кто, то еще выиграет, если кто-то захочет участвовать. Но еще раз говорю, я огласил эту информацию, о прилюдным, как говорят. Теперь слово за вами, без питания. Теперь по поводу городского бюджета. Значит, городской бюджет, январь-февраль, знаете, если денег достаточно, то бывает это хуже, чем если бы это их было недостаточно. Как один человек сказал, нет денег, нет проблем. Есть деньги, есть проблемы. Не знаешь, куда их распределить, проставить приоритеты для расходования денег. За январь-февраль бюджет города Желтой Воды перевыполнен на 11%. То есть реальность такова, что январь перевыполнили больше, чем на 5%, февраль месяц перевыполнили на 16 с лишним процентов бюджет города Желтый Вод. Естественно, это благодаря прежде всего государственному предприятию Восточный горно-обогатительный комбинат. Восточный горно-обогатительный комбинат, хочу всех заверить, пребывает не в самом лучшем состоянии. Есть проблемы с закупочными ценами, воздуху сейчас тяжело достаточно, руку помощи ему могут протянуть там. Народные депутаты, там еще кто-нибудь, но, естественно, те, кто тратит деньги, как правило, руку не протянут. Они только ждут, чем эта вся история закончится, чтобы, опять же, поиметь эти деньги опять с Восточного Гука, доходы от которого бюджет города составляет более 40%. Если не будет Восточного Гука, естественно, бюджет города 40% потеряет. Это практически основная часть, поэтому там речь о уборке города может вообще уже не стоять даже, потому что, прежде всего, будут деньги тратиться на защищенные статьи бюджета по выполнению доходной части города среди предприятий. На первом месте, еще раз повторюсь, Восточный ГОК. За январь месяц ПДФО составило 5,4 миллиона. ПДФО – это податок на доходы физические лица. 60% от 5,4 миллиона заходят в, город, в бюджет города Желтой Воды. На втором месте Гарант Метис Инвест – 638 тысяч. На третьем месте предприятие, которое входит в Нак Энергатом, автоматика и машиностроение, То, что называлось раньше Снила, больше 600 тысяч с этого предприятия доходы налоги на доходы физических лиц. Ну и на третьем месте у нас предприятие Юнайтед Табака делит первенство с предприятием Билл Макс. Небольшое частное предприятие Билл Макс зарабатывает на налоги на доходы физических лиц в месяц больше 300 тысяч. Есть у нас перспектива и по тому предприятию, которое в городе Желтые Воды построил солнечной батареи. Солнечные батареи по Маяковского запущены в эксплуатацию, солнечные батареи по Казакова там, где выезд на пятихатке, запуск предполагается в мае месяце. Я не буду говорить о том, что сейчас будет в бюджет города заходить арендная плата примерно больше 2 миллиона, за эти два участка больше 2 миллионов гривен в год. Кроме того, ежемесячно теперь с этого предприятия налог на доходы физических лиц составляет больше 100 тысяч с этого маленького предприятия. 60% вот этой суммы, это в год получается почти примерно 700 тысяч 800 тысяч, это наш бюджет, получит от этого предприятия за счет налогов на доходы физические лица. Вот такие предприятия передовики в нашем городе. По э, ситуации в городе вообще. В целом ситуация, я считаю, неплохая. Отопительный. Самое главное, город с водой, с теплом, э, тепло есть благодаря коллективы, ну, руководство, прежде всего руководство, которое управляет этим предприятием, естественно, благодаря коллективу, который трудится в достаточно непростых условиях, которые в наше время существуют. Я понимаю трудности предприятия, когда работники хотят уехать в Польшу и так далее. И если он нормально не бухает, то он там находит зарплату на 15 тысяч, 20 тысяч гривен, тогда как водители автомобилей находят зарплаты на полторы тысячи евро. Естественно, в городе Желтые Воды такие зарплаты не получат. Тем не менее, тот коллектив, который остается, я считаю, надо сказать так, самоутверженно трудится, в принципе, и занимается своим делом во благо города и, в общем-то, обеспечивает город всем жизненно необходим. На сегодняшний день в городе новый перевозчик, вы знаете, с новым перевозчиком заключен договор. Знаете, когда кричали убрать старого перевозчика, то кричащих много. А вот найти нового перевозчика, к сожалению, как правило, никого не остается. Остается только сам, сам на один с, с этой проблемой. Но, ну, тем не менее, еще раз говорю, проблему-то мы решим. Единственное, хотелось вот тех, кто критикует, кто не хочет чего-то, кто-то хочет сменить, все-таки предложение. Потому что, я же повторяюсь, к микрофону, которому очередь из критиков, такая очередь, вообще людей не видно конца даже. К микрофону, который хочет что-то предложить. Я сейчас прошу просто предложить. Не, не, не просто там что-то делать, хотя бы хоть что-то предложить. К этому микрофону уже очередь маленькая, а к микрофону там поработать, то вообще никого, как правило, не оказывают. Это старая притча, которая действует во все времена. Поэтому в этой связи хотелось бы все-таки предложение от тех, кто хочет изменить нечто, от молодежи, которая в конце концов, я так понимаю, делает карьеру и будут здесь работать в органе местного самоуправления. Ну, начинайте работать, пожалуйста, для того, чтобы потом люди сказали, да, это наш лидер, это наш вожак, который действительно возглавит город и будет успешно работать. По перевозчику, новый перевозчик купил уже автобус для того, чтобы перевозить детей, свои обязательства выполняет. К сожалению, детей у нас столько много, что сегодня в 7 утра я отслеживать перевозки детей. Автобусов не хватает даже от того автобуса, который задействован от Возлока. ЛАЗ задействован от Возлока. Еще один автобус, то все равно детей не умещается. Поэтому есть проблема, которую будем решать. Конкурс в газете есть нормативный документ. В этой же газете был проект нормативного решения про затверждение умов проведения конкурса на перевезение пассажиров вместе месте воды. Газета Желтые воды от 1 марта. Здесь это предложение, какое, какие хотите, пожалуйста. Для меня было дико Слышать от э, прежнего перевозчика о том, что он также собирается принять участие в этом конкурсе. Дико, потому что перевозчик считает, что в городе же дороги негодные, нет знаков, деревья мешают. И вообще, это перевозки считаются убыточной. Цитата, перевозки считаются невыгодными внутригородские. Тем не менее, он почему-то хочет принять участие. Мне это непонятно, естественно, пускай принимает участие. Тем не менее, надо как-то следить за своими словами, потому что надо что себя контролировать. По поводу при уборке города, еще раз говорю, есть проблема у нас, период запаздывания, потому что объявлен тендер, это просто так не делается для молодежи, чтобы молодежь, которая хочет, чтобы город убирали вот лучше вчера, лучше позавчера, как правило, так не делается, это делается через тендер, это бюджетные деньги, это затверждается программа, сессия была у нас в феврале, в феврале мы отвердили деньги, туда направили, теперь конкурс обязательно прозорый, Сейчас, кто, если кто-то не вы, если вообще никто не захочет участвовать, вот тогда будет интересна вообще проблема с уборкой города действительно. Тогда есть проблема, потому что если никто не принял участие, всем кажется, что это прибыльно. На самом деле, Павел Владимирович, это не дуже прибыльно. Это очень трудоемкая работа, которая заставляет людей, ваших людей выводить там по, по, по 40, по 50 человек, снимать джеков и убирать город, для того, чтобы его убрать надлежащим образом. Эта работа сложная, и денег не так уж много там платится, чтобы вы понимали. Что касается э, праздничных дней, хочу сразу дать объявление о том, что 8 марта э, предприятие не работает. Все э, дома КПЖО и всех управляющих компаний, все вывозы э, частных предпринимателей, предприятий и установок будут произведены в субботу 9 марта вместо графика, который мы планировали, на 8. 9 марта мусор будет вывезен, все будет вычищено и работа будет выполнена. Значит, что касается начало весенней уборки. мне просто хотелось бы обратить внимание управляющей компании ОСББ, ОЖРЭО на сегодняшний день, также является управляющей компанией, о том, что необходимо собирать и увозить мусор с придомовой территории и производить захоронение на полигоне твердых бытовых отходов на средства, которые управляющие компании и ОСББ получают от своих жителей. Вот. И не создавайте санкционированные свалки, которые вызывают ряд нареканий у населения, естественно вызывают воздокотеннерных площадок. С них разлетаются кульки по всей территории и люди очень недовольны этим состоянием. Поэтому мусор, пожалуйста, организовывайтесь и вывозите на полигон твердых бытовых отходов. Кто не владеет техникой, <coughs> мы готовы предоставить трактор с прицепом МТЗ, Либо наймите технику в любой другой организации. В среднем одна ходка трактора с вашей погрузкой, если она будет происходить не сильно долго, будет стоить в районе 450 гривен. Это с захоронением, это с нашим топливом и зарплатой нашему специалисту. Поэтому у кого есть проблема и кто имеет желание вывести такие свой мусор, могут обращаться к нам. Мы будем планировать и выполнять эти работы, естественно, за небольшую, но оплату. Что касается контейнеров, которые управляющие компании и ОСББ начинают потихоньку пользоваться для листьев и веток. У меня просьба не делать этого. У нас мусоровозы не могут вывозить с этих контейнеров листья. Это усложняет нам процесс погрузки, усложняет процесс выгрузки. Для этого, пожалуйста, нанимайте трактора. Контейнера, которые будут заполнены листьями и ветками, вывозиться не будут. Мы будем ждать их разгрузки. Вот, и вывозить все-таки твердые бытовые отходы. То, для чего создано предприятие коммунальное чисто место. По улице Заводской мы убрали контейнера от частного сектора и выставили на улицу э, вдоль проезжей части. Это место, это реш... место определено решением комиссии, утверждено решением исполкома. Вот, поэтому мы написали везде объявления на подъездах. У меня просьба к людям: <клёх> не бросайте кульки в старые места установки контейнеров, э, убирайте этот мусор. Некому, никто этого делать не будет. Также у меня есть обращение к частному сектору, который непосредственно прилегает к местам бывшей установки. Будьте добры, прийти заключить договор на вывоз мусора и не засорять больше эти территории своим мусором, который вводится в вечернее время. За прошедшую неделю предприятие работало в штатном режиме, поступило заявок по ремонту 182 штуки по отоплению 13, по холодному водоснабжению 56, по канализации 23, по кровле 17, по электроснабжению 56. Значит, заявок через аварийную службу поступило 103. В целом выполнено 280, что составляет 97 процентов от поступивших. Прочищено сетей канализации 660 погонных метров, заменено по текущему ремонту 199 погонных метров труб, систем тепловодоснабжения и канализации. Значит, из 84 лифтов 6 находится в длительном простое, требуется капитальный ремонт. По городу производил вывозка веток и вывоз мусора с улиц города. Значит, по заработной плате за январь месяц на той неделе выдали порядка 30%. Январь. январь. Устранено 77 заторов на канализационных сетях города. Предприятие обеспечено всеми необходимыми реагентами. Поставка хлора очередная сейчас проплачена и ждем поставку хлора то есть все есть. Есть задолженность перед водоканалом. Значит, у нас по электроэнергии задолженность, она уменьшилась немного, но она составляет 2 миллиона 41 тысяча. Есть это... А у есть вот водоканал, да, это задолженность водоканала за энергоносители. Значит, это задолженность, которая была образована в 2018 году, мы ее уменьшаем потихонечку. Вот текущей задолженности по электричеству нет, это при том, что вы знаете, водоканалы переведены на предоплату по электроэнергии. К сожалению, задолженность перед водоканалом остается тоже значительная. Значит, бюджетной организации немного уменьшили Долг, долг составляет миллион двести двадцать пять тысяч Промпредприятие задолженность составляет 11 миллионов пятьсот пятьдесят восемь тысяч коммунальные предприятия должны 561 одну тысячу Долг населения составляет 6 миллионов пятьсот восемьдесят четыре тысячи задолженность по льготам и субсидиям 242 тысячи гривен есть задолж... есть вакансии на предприятии к сожалению вопрос Больной, как я думаю, для всех коммунальных предприятий. Это машинисты, экскаваторов, это слесаря аварийно-восстановительных работ. Мы отопление заканчиваем до, до апреля? Да. Предварительно, да? да? А если в марте будет 17, там я смотрю 17 плюс 7, среднее получается где-то 12 градусов суточно, что мы делаем? Ну, Раніше э, ви маєте право своим да, то есть будем, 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 будем Будемо Да. Э, зарплата січна, січня виплачена за виключенням суми на арештованих рахунках виконавчої служби. Виплачений аванс березня. Отримане чергове попередження про відключення від мереж газопостачання за неповну сплату за січень. Це мається на увазі Дніпропетровськ газ. Ну, маємо наміри сьогодні-завтра сплатити цей борг. 600 тисяч. Одна нарахування місяця 2 мільйона 300 тисяч. Відсоток сплати населенням 45,1%. Передплату заводу ми передплату зараз сплатили за весь березень місяць. За електроенергію часткова передплата. Номінації на березень, як я вже казав, отримано. Одна у нас проблема технічного характеру це підтоплення тепломережі по вулиці Залізничній. Спільно з водоканалом ми виявляємо джерело. Нарахування за лютий на квадратний метр 43 гривні, 10 копійок. Менше, ніж менше, ну місяць коротше і тепліше. На сегодня у нас подписано более 29 тысяч деклараций с врачами. Вот. И изучаем в преддверии нововведения значит, элит, выписку электронного рецепта. С 1 апреля у нас будет э, выписка электронного рецепта по программе доступных леки», доступные леки. Э, выписка больничных Больничных листов бланков, значит, эта проблема у нас изначально возникла. И согласно законодательных актов, значит, для того, чтобы получить бланк листканы процесдации, необходимо пройти аккредитацию заклада. На сегодня нашим закладом аккредитация пройти мы аккредитацию не можем. По законодательству нам не положено ее проводить. На сегодня письма отправлены и ждем ответы про подтверждение, отказ про проведение аккредитации и выдачу больничных крестов. За прошедшую неделю отмечается небольшая тенденция к повышению заболеваемости острыми респираторными вирусными инфекциями, но она незначительная, она не превышает порог эпид-ситуации. Эпид По поводу электронных рецептов, значит, сейчас вопрос изучается, проводится консультации с техподдержкой и населению мы скажем, доведем информацию через СМИ, через информационные стенды ну, в течение двух-трех недель, чтобы все понимали, что, как, как нужно для того, чтобы получить лекарства по программе. Неделя была у нас как неделя, как всегда. Но радует, что травм намного меньше у нас за эту неделю, но это вообще 43 травмы. Такого у нас еще не было, такая низкая цифра. Но из них, конечно, госпитализированные есть и оперированные есть. Было ДТП на выходных, тоже сейчас лежит на мопеде, где там ДТП было. У него и травма грудной клетки, находится сейчас в травматологическом отделении. Вот. А так, в общем-то, операций было э, всего 34, из них 11 экстренных. То есть плановых операций немного. В основном идут это и острые аппендициты. И вот опять я постоянно говорю по поводу э, язв, гастрита, потому что опять э, на неделе было две проводных язвы. Сейчас еще тоже лежит молодой человек, лежит еще в реанимационном отделении с операцией проводная язва. 43 года. Да. Переполнена опять неврология, 11 инсультов, плюс 2 еще в реанимации. Возраст, вот, я и хотела сказать, что 6 новых, те идут транзиторные. Но оценили, вот, из инсультов работающих нет. То есть вот, поступившие сейчас тоже 71-80, в общем-то идут за 70 лет, в основном 67-70 лет. Вот. Молодежь поступает как? Ну работающие в основном вот, оценили, это идет вот, самотоформное э, заболевание, нервной системы, это, собственно, ну, как можно сказать, перегрузка эмоциональная, синдром хронической усталости. Вот поступает 42, 50, вот 3 человека поступило только за выходные. Ну, на что хочу обратить внимание, что... Э, в принципе, вот желудочно-кишечная опять поступает, и э, почечные колики. Это все-таки зависит все от питания. Надо обратиться к семейному врачу, отрегулировать свое питание, если у вас есть соли, оксалаты. Если есть гастрит, обязательно сейчас нужно э, получить превентивное лечение, потому что желчекаменные болезни, э, мочекаменные, ну, поступают, вот это, эти нагрузки идут постоянно. Они-то и лежат у нас недолго, мы пытаемся э, э, с мочекаменной, чтобы 3-4-5 дней э, привести в порядок, но, но оборот идет большой, потому что это очень много зависит от питания. А это пожилая женщина выпила э, крот крот, в котором а вот а жидкость, которая растворяет. Но тут уже ничего не смогли сделать, потому что настолько съеденные слизистые были, ни сорбенты, ничего, чем не пытались. не знаю, ну, кто может сказать. И 80 чем-то лет она поступила в таком состоянии, она практически досуточная летальность, потому что, когда посмотрели, там, конечно, съеденное настолько проело все, и слизистая пищевод, да, гортани, ну, это, конечно, серьезная вещь. Говорит, перепутала, ну, так и сказали, вот, Слепая, старая, вот, выпила, да и все. Вот. И погиб молодой человек, 21 год. Я хочу обратить внимание все-таки вот на применение молодежью всевозможных наркотических препаратов. Сейчас нюхают, пьют всевозможные какие-то там и печенюшки они едят, и все, что для того, чтобы распространять же кто-то их. Да? Молодой человек, 21 год, поступил в тяжелое токсическое вот Состояние, что, которое и капали, но не могли понять что, на что и как. Я потом беседовала с полицией, говорят, да, мы его знаем, он и пьет, и нюхает, все же попадается. То есть что попадается, сложно сказать, но состояние было очень тяжелое, к сожалению, это молодого человека, 21 год, мы тоже не могли спасти.